Слушай, Абдуль, братья, я сегодня сидел в Ютубе, и на моем видео про то, что ну, Карлик террорист, это настоящее видео, и написали кто-то, кто-то кто написал, он русский. Так вот, и Георгий ТВ ему ответил, он считает себя русским, так как вырос в детдоме, и его там постоянно чмыли лекарниками чуркой. Так я разузнал вот эту тему, если Абибо нам правду говорит. И это правда, да, у нас, у нас у абдульцев, у нас есть повсюду связи, так у нас есть связи в полиции, там есть много с абдуа там очень-очень много, так они нам помогают. Я сказал, можете мне, пожалуйста, что-то про карлика рассказать, да, позвонил моему другу, он говорит, конечно, брат, там Шабуль, он мне рассказал, что да, карлик правда вырастет в доме, у нас тут в России, да, и он, он правда террорист, он правда террорист, да. И так вот, так что я вам хочу рассказать. Карлик он террорист, вырос в детдоме, его правда так издевались на ним. И потом Карлик, когда вышел с детдома, уже подрос, он стал за афилом, это правда, я слушайте, слушайте, он кошек насиловал, это все, в полиции есть, его, его ловили, говорили, хватит кошек насиловать больной. Он говорит, да, да, конечно, извините, и выбегал, и продолжал, он ежа ебал, он, он ужас, он, я слышал вообще, да, вот рассказывали, когда он был в детдоме, он хотел в самолет сесть и в Африку улететь, сломав ебать, но его остановили, поймали, говорят, иди в детдом обратно, но это правда, настоящая правда, так вот, ну потом он стал террористом, мстить нам, и как бы, что не все это, он расист, он как бы, он расист, он... Они понимают, что все, это не все такие, были жестокие люди, которые над ними издевались. И ну, муж, нужно наоборот за добро, да, так вот. Слушай, Карлик, сейчас я обращаюсь к тебе, если ты хочешь вылечиться, и мы тебе поможем набуться, да? Тебе нужно самому себе вначале по помочь и признать, что Бог сатана, он истинный, вот признай, а то потом будет намного труднее признать, что Бог это наистину. поможет, ты не захочет тебе помогать. Тебе придется делать большой ритуал. Тебе придется, тебе придется взять 13 свеч. Здесь с них в каждой стороне, по бокам и посередине. Будешь стоять голым, посредине пентаграммы. Священным ножом будешь себя резать. Свои раны будешь ты дрочить. Будешь в своем поте, в своей сперме ты будешь весь пропитан. Это все в твое тело пропитается, и ты будешь орать. У тебя будут кости ломаться, ты на месте. Ты будешь падать с переломанными ногами. У тебя будет бокс а на электричеством бить. И после этого, может быть, он тебя простит. Если нет, он тебе сразу, ты, у тебя будет все кожа сгорать с лица. У, ты, у тебя будут ожоги на всю жизнь. Ты будешь орать всю свою жизнь. Самые Блядь, бешеной боли, которую ты даже можешь себе представить. Ты не знаешь, с чем ты связываешься. Анша просто брось дерьмом заниматься, вступай в одну веру. А то тебя Бог покарает. Бог сатана наш. Анша Абдул, биборан, биборан, анша Абдул, биборан.